Спидран по ТикТоку. Поехали. При чихании все функции организма останавливаются, и даже сердце. Это ложь. При чихании возникает сильное давление в грудной клетке, что способствует нарушению ритма сердца, но сам орган не прекращает свою работу. Многие из вас видели эти видео на ютубе, где туземцы при помощи глины и палок строят бассейны и дворцы. Эти ребята всех обманули. На месте их деятельности засняли кучу рабочих, нашли мешки с цементом, следы экскаватора и водяной насос. Имя Мадега в нашем телеграм-канале. Подписывайся.